Просыпаясь и засыпая изо дня в день, мы первым делом ищем себе новую маску. Применяем тысячи образов и красок. За жизнь мы успеваем сменить их несметное количество на своем лице. Входим настолько во вкус быть ненастоящими, что теряемся в безумной игре образов и придумок. Теряя истинную цель глубокого счастья, мы каждый день лишь придумываем себе быть грустными, быть счастливыми, влюбленными. Каждый день — это день выбора нас самих же. И чем больше дней мы пропадаем под искусственной кожей, тем сложнее нам становится дышать своим собственным кислородом. Однажды нам придется проснуться и начать задыхаться от сотенных слоев масок на наших легких. Именно тогда жизнь заставит нас встретиться с самим собой, глаза в глаза, и сделать уже безвозвратный выбор себя настоящего или себя пропавшего без вести. Но даже сорвавшись в пропасть неизвестности, всегда есть шанс. Шанс вернуться в сердце. Путь не маски, а правды. Тот, который слышит наша душа.